Ты не поверишь, но в этой стране не водится ни змей, ни ядовитых насекомых, даже комаров почти нет. А воздух настолько чистый, что у некоторых поначалу кружится голова. Природа как на открытке: водопады, озера, пляжи, леса и горы. Здесь люди отказались от грязных источников энергии и перешли почти полностью на экологичную. Четверть территории страны — это национальные парки. Местные уверены, смысл жизни в балансе и тишине. А еще именно здесь снимали «Властелина колец», и это Новая Зеландия, место, где жизнь спокойна и размерена. А самые бюджетные авиабилеты, туры и отели в моем канале, ссылка в шапке.